Всем привет, друзья! С первым днем зимы так уж совпало, что сегодня у меня выходной, сегодня никуда ехать не надо. И друзья принесли мне вот такую вот замечательную бутылочку молдавского вина домашнего. Я подумал, а не подарят ли мне сегодня миска? И поэтому я купил в магазинчике вот такие вот чудесные стейки из надпочечной части говядины. И сегодня я буду жарить на своем, наконец-то, на своей сбывшейся мечте. Это мой камин барбекю в летней беседке. Для того, чтобы пожарить наши стейки, я в принципе особо заморачиваться не стал. Я поехал в магазинчик, купил вот такой вот маринад для мяса 30-минутный. Тут написано 3 килограмма мяса, у нас здесь килограмм примерно. Выливаю 1/3 баночки. Обязательно ручки должны быть чистые. И принимаюсь мариновать. Наши стейки готовы. Хоть сегодня и 1 декабря, но мы имеем возможность еще пока полакомиться вот такими вот чудесными дарами природы, которые выращены, правда, не на открытом грунту, но живя в Крыму у нас, ребята имеют возможность вырастить эти плоды в небольших тепличках. Вот. И доставить их к нам на стол. Поэтому, пока наше мясо маринуется, мы нарезаем последние плоды, дары, точнее, нашего лета. Огурчики, сладкий сахар. Лук ялтинский, наш местный. Ну, перчик и кабачок, я думаю, пожарим в нашем порах. Ну а чтобы не тянуть нашего быка за его надпочечную часть, я решил ускорить процесс. Ваше здоровье. Класс. Так. Угли готовы, можно начинать.
Наша аппетитная говядинка. Слегка поджаренный хлебушек на мангале. Это очень аппетитно. Вот таким вот получился наш с вами стейк. Осталось всего лишь немножко посолить. Я, конечно же, не мастер сервировки, но наш шашлычок уже готов. Приятного аппетита!